салют салют усім усім, прихильникам програми Сібемоль. Сподіваюся, вам вже встигли полюбитися та оновиті учні театрального відділення дитячої музичної школи номер один. Отже, ми продовжимо розповідь про хлопців та дівчат, котрі під супроводом терплячих та досвідчених педагогів опановують акторську майстерність. А хочете подивитися на справжній бій? Ну, добре, добре, не справжній, а синічний від реальних розбірок він відрізняється тим, що виконавці показують. справжні відчуття, емоції та біль, але силу не застосовують. Я вважаю, що найбільше приваблює усіх людей в театрі – це эмоции, які вони показують на сцені, та ті почуття, які вони испытывают. В принципе, наверное, любой может быть актером, да. Самая главная задача нас, как педагогов, найти именно такой репертуар. Вот есть ребеночек, например, темпераментный, да, такой неспокойный, что-то такое на противоположное. Для того, чтобы учиться, обязательно нужно брать противоположное, потому что ну, на сцене, вообще, в общем-то, наверное, в кино больше используется личностный характер, личностные какие-то качества, а то, что касается театра, то, что касается каких-то э, работ над образом и все такое, то это лучше, конечно, тренировать душу да, на противоположном. Ну і звісно, мета кожного юного актора провідна роль у виставі у репертуарі театрального відділення першої музичної школи. Чимало різних п'єс, як для маленьких, так і для більш досвідчених ліцедіїв. Того щоб підібрати вірний репертуар, ну треба знати особливості дитини, з чим наші викладачі одразу знайомляться. А по-друге, це треба дуже великий запас мати літературних творів драматичних творів і взагалі спостерігати за життям, тому що певна частина етюдів вона робиться саме з життя. сердце радуется, и голова тоже радуется. Все радуется, даже хвост. Хочется спеть что-нибудь такое замечательное. А сочиню-ка я песню. Нынче первый день весны, Шерсть пушится у сосны. Рано утром по весне птички воют на сосне. В лес родой пришла весна, Машет ей хвостом сосна. <свист> ну вот, весна, все радуется, кто-то плачет. Наверное, обидели. Сейчас заступаться буду. А что, раскладушка, плачешь? Да это не раскладушка плачет, это я плачу. Меня обидели, за меня заступаться надо. Ага, Ты... понятно. Кто тебя обидел? А, ладно, пошли зайц. Куда? Кресе, заступаться буду. Пошли-пошли. А зачем ко мне идти? Ко мне идти не надо. Я сама. Вот она. Что, Лиса? Стыдно? Кому? Да, тебе? Мне нет. А ему? Кому? Зайцу. Он теперь на меня наябедничал. А я позор. Ну как же мне не ябедничать, коль я здесь справиться не могу? Не оправдывайся. Видишь, ему стыдно, а ты за него заступаться хочешь. Так ведь он плакал. Не плакал. Не плакал. Капризничал. Плакать ему нечего. А как же мне не плакать, когда меня из дома выгнали? А ведь верно, бедный зайчик. Как же ему не плакать, когда его из дома выгнали? Кто я выгнал? Оп, а я бедничать не хочу. Пускай сама скажет. Говори лиса, кто его выгнал? Я. Ты выгнала бедного маленького сайчика. Да как ты могла? Кто бедный, кто несчастный, он? Да ты посмотри на него внимательно. А что? Посмотри, какие у него глаза. Заплаканные. Нет, разбойнические. А уши, это же самый настоящий хулиганский уши. А усы, это же самые настоящие разбойнические усы. Он ведь верно то, что это такой маленький-маленький, а вот такие усечи отрастил? Что я виноват, что они у меня с самого детства растут? Не оправдывайся. Сегодня утром делился ко мне этот хулиганский заяц. Не поздоровался, лапы об коврик не вытер, на чистом полу наследил. Не правда? не Извинился. Не правда? сел за стол, лапы перед едой не вымыл, завтрак мой съел, спасибо не сказал, сидит и в носу ковыряет. Не ковырялся я! Ковырялся, ковырялся, я ему раз сказала, не ковыряйся в носу, второй раз сказала, а ему хоть бы что. Терпела я, терпела, а потом лопнула мое терпенье выгнала его. И правильно сделала. Нет, помолчи. Сначала вести себя научись, а потом разговаривай. Но ну, я слышу, что я... он старших перебивает. Велено тебе, помолчи. Эти зайцы вообще обнаглели. Отбились от рук. Авторитетов не признают. Грубят на каждом шагу. Противоречат. да. да ему слово, он тебе десять. Да, нет с ними никакого сладу. Это потому, что никто их воспитанием не занимается. По головке гладим, а потом удивляемся, почему в лесу порядка нет. Да что с ними нянчиться? Вызвать охотников и весь разговор. А -а -а охотников? Зачем же сразу охотников? А, -а, -а, а, -а, -а, а че ждать? Нет, нет. Охотники крайняя мера. Сами да. справимся. Вот видишь, ты на лесу я а она за тебя заступается. Она! Их нэч за тебя хорошего хочет. Она о твоем воспитании заботится. До свидания. Всего хорошего, счастливого пути. Ой. А за тебя а! о свидании говорить будет. Ай-яй-яй, правильно тебя выгнали. А! Ну-ка, подойди ко мне. Ближе. Еще ближе. Ну что, помогли тебе твои дружки? Не помогли! Не волк, не помог. Не помог. Не медведь. Не медведь. Чи історію театру, зазначу, як же ж добре, що тепер акторами можуть бути не лише хлопці, а й дівчата. А колись це була лише чоловіча праця. Вдягнув одну маску, дівчина, вдягнув іншу чоловік, вдягнув третю звір. У наші ж дні у трупах театрів жінок навіть більше. Тож хлоп'ята може допоможете вирішити ситуацію. Пам'ятайте, що не варто зупинятися на шляху до власного визнання та успіху. Хай вам щастить. Побачимося в ефірі.